Аутичный. Биполярный. Ваня. А это мои каналы. Заходи, подписывайся, если интересно. Также есть мои соцсети. Заглядывай, пиши. Спасибо за внимание. Так, едем уже в ПНД, плитку забирать. Потом в хозяйственный поедем. Просто иначе его складывать не по-другому никак. Да, можно, конечно, так тащить, но такое себе. Сильнее напрягаешься. Все. Дальше уже снимать не буду. Ну и понятно, что вчера мой диктофон восприняли как агрессию в этом заведении.
А, нужно Сережке позвонить. Дальше. Вау, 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 какая машинка-то. В общем, сейчас попробуем закрутить с помощью винта М6 отвертку. Хоть как-то, чтобы этот винт точно зафиксировать в гусаке и было сложение. Итоговое решение. Он должен закрутить полностью. Не знаю, насколько будет хорошо держаться. Сначала проверить, как он складывается. Может, вообще сейчас нужно поправить там что-то. Ну да, складывается. И откладывается. Ну все, самокат починен. Это прекрасно.